На картине Караваджо «Юноша с лютней» изображена басовая партия мадригала Жакоба Аркадельта «Voi sapete». Конечно, Аркадельт не писал для лютни. Это вокальная музыка, четырехголосная. Все партии этого мадригала очень хорошо сохранились. Они лежат в открытом доступе, например, в библиотеке Петруччи. Их можно брать и петь, играть, наслаждаться этой чудесной музыкой. В вокальном варианте эта музыка исполняется. Вообще Аркадельт такой автор, исполняемый часто, но именно для лютни нет интабуляции именно этого мадригала. То есть даже исторические интабуляции другой музыки Аркадельта, но именно этого нету. Чтобы сделать лютневую интабуляцию, мне пришлось собрать все 4 голоса в единую партитуру, потом переложить ее на лютню и добавить диминуций. Именно так создаются лютневые интабуляции. Это была очень интересная, важная для меня работа, благодаря которой я познакомилась со многими другими лютневыми интабуляциями итальянской музыки XVI века. И так я смогла лучше понять стиль этой музыки и надеюсь, что интабуляция, которая у меня получилась, полностью отражает дух эпохи.